милашка. Такая ты стала красивая. Такой ты красавица стала. Зимой еще какая-то была рыжая, кусочками. А сейчас вон какой окрас. Как это называется, Юль, когда вот они переливаются? Мышастый? Цвет мышастый, а когда вот переливается, у них вот так Просто блестит. просто блестит. Блестящее вот стало. Явно видно, что здесь гораздо лучше ей живется. Вы же ее тоже откуда-то взяли, да, с травмированной с ногой-то? Нет, это они у нас травмированы. А, у вас травмированная? Ваша лошадь? Наши. Бедолашка. Что тебя, кусают? Давай отгоню всех. Лошади хрупкие животные. Находятся в приключениях. А еще вот у Юли Александровны, ну, все-таки спортивный клуб, у тебя же дети занимаются. Да. Вот уже ребенок, девочка молоденькая появилась. Сиротка. Тоже, да, с трагической судьбой? Да. Ну вот привезли еще одну на выхаживание, да, на формирование, как это, Да, на на реабилитацию, подращивание. Сейчас я ее вон там где-нибудь сниму, она вон стоит там. Да, посмотри как раз. Так что вот такими делами занимается и Вольный ветер, не только просто вот занимается здесь. Галактика. У меня когда-то кот был, Космос его звали. А это вот маленькая лошадка Галактика. Привет. Вот, она пока вот по пояс. Такая вот прелесть. Маленькая пока галактика. Потом будет разрастаться все больше и больше. И потом, да, вселенная будет. Ну, вот косилка какая действительно. Они так едят, лапу выставляют, да? Нормально. Угу. Вот да, Юлия Александровна говорит, что растут они так же, как большие собаки, непропорционально. Ноги, задние, передние, шеи вырастает, там ухо, голова в разные времена. Будем наблюдать, как это происходит. Очень интересно.